Друзья, всем привет! Закончили строительство камина. Камин у нас под отделку. Отделываться будет артбетоном. Будет выглядеть примерно вот так. Топка у нас чугунная, для того, чтобы во время горения, во время работы камина, мы могли еще получать, помимо уюта, тепло. Для этого сделано снизу отверстие для притока воздуха из комнаты туда вовнутрь. Этот воздух будет нагреваться и выходить через эти решетки уже в комнату. То есть мы будем получать дополнительно еще от камина тепло. Вот такая вот красота получилась. Что будет после отделки, уже покажу на следующий год. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!